Приветствую, дорогие друзья и гости моего канала. Мы продолжаем вязать нашу лошадку в упряжке и с седлом. В этой части я покажу, как пришить глазки, сделать аккуратную вышивку и объясню принцип вязания гривы и хвоста. Полностью в готовом виде гриву и хвост вы увидите в следующей части, чтобы не задерживать выход видео. Давайте начнем. И шаг за шагом сделаем нашу лошадку еще живее и красивее. А вы не забывайте поддерживать это видео лайком и писать комментарии. Для меня это очень ценно. Начнем мы с пришивания глаз. Сначала сделаем разметку. Отсчитываем 4 ряда от мордочки молочного цвета. 1, 2, 3, 4. Вот сюда вставляю иголочку. Между глазками должно быть 6 петель, 5-6 петель. 1, 2, 3, 4, 5, 6. И здесь на этом же ряду проверяем. Вот 1, 2, 3 за 4 рядом. Смотрим, чтобы нравилось расположение. Так. Здесь я немного подправлю вот сюда. То есть плюс-минус приблизительно. Смотрите, как вам больше будет нравиться. Это будет вот этот передний уголок. Прикрепляю. Большой блик сверху. И здесь точно так. Прикрепляем. Так, смотрим, чтобы все было симметрично. Есть. Вот здесь между верхними уголками, чтобы было приблизительно 11 столбиков. Вот они идут немного по диагонали. Сейчас закреплю и посчитаю. У вас количество столбиков может отличаться, как вам больше нравится. Считаем. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. В принципе, так и получается. И теперь заправляем вот этот остаток нити в иголку. Принцип пришивания такой же, как и показан в мастер-классе по вязанию огненного аликорна. Ну, покажу еще раз. Вот так подхватываю один стежок за голову. И вот здесь под косичку за полупетельку. Снова подхватываю за голову и за полупетельку. Вот таким образом аккуратно пришиваем с этой стороны и с другой стороны. Дорогие друзья, при монтаже видео обнаружила, что часть пришивания глаза в видео не записалась, но в принципе он пришивается точно так же, как и у аликорна. Заправляем черную ниточку в иглу и прячем узелок, выводим сюда, идем вниз по краю, пришиваем глаз и возвращаемся сюда. Стежки, шаг назад. Если что, посмотрите, пожалуйста, видео по аликорну, там я детально это показываю. А сейчас уже продолжение, когда я возвращаюсь и делаю уголок, сейчас включу. Возвращаюсь обратно
И решила показать, как я делаю уголок. Вот шаг назад. И вот здесь на несколько столбиков, вот на 2 столбика, спускаюсь вниз. И вот так делаю уголок. Перехожу сразу на эту сторону. И точно так пришиваю с этой стороны, возвращаюсь и делаю уголок здесь. Затем закрепку и остаток прячу внутрь. Готово. Вот так выглядит. Теперь вышиваем полосочку вот здесь посередине. От самой мордочки в моем варианте она будет расширяться кверху. Вы можете сделать ровную тоже, опять же, как вам больше нравится. Высота этой полосочки 14 рядов. Отсчитываем 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Вот так. И теперь с другой стороны. Вот так поставлю, чтобы вам показать. В моем варианте эта полосочка будет вот такая. Здесь 1, 2, 3 столбика ширина. Здесь 1 в самом низу. Закрепим сейчас вот эти линии. Вот так. Это можно убрать. И вот сюда возвращаюсь. И теперь делаем вышивку небольшими стежками. Некоторые поменьше, некоторые побольше. Повторюсь, во многих мастер-классах я показываю, как это делать. Вот сейчас немного покажу, возможно, для кого-то это первое видео на моем канале. Вот таким образом. В хаотичном порядке. Просто нам необходимо закрасить вот это пространство. Вот так. Вышиваем до тех пор, пока не будет промежутков. Вот таким образом. Покажу уже в готовом виде. Вышивка готова. Кстати, вот здесь вверху я сделала 5 столбиков в ширину, чтобы было немного пошире. Сделала узелок, закрепку, и остаток прячу вот сюда внутрь. Ниточку отрезаю.
Вот так получилось. Теперь подготовим основу для гривы. В этой лошадке я делала основу для гривы контрастным цветом. И получились вот такие полосочки. Надеюсь, видно. Сейчас я буду делать молочным цветом вот эту основу. А вы, если хотите, чтобы были вот такие вот полосочки, тогда возьмите контрастный цвет. Основа для гривы будет по сути такая же. Если кто-то видел уже, может быть, вязали вот такую маленькую лошадку, у меня есть мастер-класс на канале. И здесь мы тоже делали основу для гривы. Это такой шов цепочкой. Здесь будет то же самое, только шаг стежка будет 2 ряда. Выглядеть будет таким образом. Сейчас с этого места прокладывать буду шов вот здесь до вышивки, потом развернусь вниз и снова до вышивки. То есть если в этом варианте вот этот шов был один, и мы потом в него заправляли гриву, то у этой лошадки будет 3 таких шва, чтобы грива была пышнее. Сейчас покажу, как это сделать. Первый ряд будет по центру, чтобы легче было ориентироваться. Поэтому прячу узелок и вывожу иголку сразу на центре, вот здесь на сгибе. Это, кстати, длина гривы. Вы можете сделать как больше нравится, то есть можно покороче ее сделать. Здесь уже смотрите, выбирайте. Я буду делать вот здесь от низа. По центру вывела ниточку. И теперь делаем вот такую петлю. И ввожу иголку в то же самое место практически, откуда вывела. И вывожу через 2 ряда. Главное по центру. Вот здесь вывожу над ниточкой. И получается вот такая петелька. Подтягиваю, но затягиваю не сильно. То есть и чтобы не болталось, и чтобы не было сильно затянуто. Снова делаю вот такую петельку. И ввожу иголочку в то же место, откуда выводили. И через 2 ряда, вот 1, 2, над ниточкой, по центру главное, вывожу. И получилась вторая петелька. Покажу еще раз. Делаем петлю, ввожу сюда же и через 2 ряда вывожу. Вот 3 петельки уже получилось. Чтобы было понятно, потом под вот эти петли я буду вязать гриву. Вот за обе полупетли. Принцип, я надеюсь, понятен. Сейчас делаем этот шов до вышивки. Ну и затем покажу, как я поворачиваю. Потом прошьем сюда вниз. Здесь повернем и закончим снова вот здесь. Да, еще хотела сказать, вдруг тяжело на глаз сориентироваться, где тут по центру, потому что мы придавливаем.
можно отмерять иголочкой. Например, поставили сюда, делаете петельку и выводите в этом месте. Затем убрали, ниточку вывели и снова 1, 2 и поставили сюда. Но это для новичков, возможно, не сталкивались с таким швом, и чтобы было удобно. Вот я уже подхожу к вышивке, и у меня здесь получается 3 ряда остается. Я сделаю 2 маленькие петельки здесь. По одному ряду сделаю шаг. Или можно сделать одну большую, если у вас так получилось. Вот таким образом. Доделала вышивку. Теперь отсюда перехожу через 2 столбика. И продолжаем точно так же вниз. Вот 1, 2. С иголочкой даже удобнее. Вот снова 1, 2. И таким образом двигаемся вниз. Таким образом продвигаемся вниз, делаем переход точно так же и затем вышиваем вверх, заканчиваем здесь возле вышивки. Принцип, я надеюсь, понятен. Встретимся, когда сделаем. Готово. Я уже подошла вот сюда к вышивке. Сейчас здесь делаю узелок и ниточку спрячу. Обратите внимание, вот здесь по 2 столбика я отступала, а вот здесь решила, чтобы грива не была слишком широкая, я сделала практически рядом, ну где-то по 1 столбику между вот этими цепочками. И вот так выглядит основа. Делаю узелок, закрепила последнее вот это вот звено, последнюю петельку. Делаю узелок и ниточку прячу. Сейчас я покажу принцип вязания гривы, а как будет выглядеть, уже покажу в следующем видео. Ну, в принципе, будет выглядеть вот так же. Вот 3 ряда. 1, 2 и 3. Прикрепляю ниточку молочного цвета. Вот здесь, не за цепочку, а вот здесь за
столбик, который мы вязали. Закрепляю вот этот маленький остаток. И его прячу внутрь. Вот таким образом. Теперь завожу. Я начинаю также с центра, чтобы было удобно. Завожу под вот эту первую петельку, под косичку за 2 полупетли, вытягиваю петельку и набираю 26 воздушных петель. 1, 2, 3, 4, 5. Продолжаем. 25, 26. Вот такая цепочка из воздушных петель получилась. И теперь, начиная со второй петли от крючка, я вяжу 25 столбиков без накида. Вот первую пропускаем и со второй вяжем. Здесь можно подхватывать хоть сверху, хоть снизу, как вам удобно. 1 в каждую полупетельку. 2, 3, 4. Продолжаем. Надеюсь, на камеру видно. 24, 25. Под следующую петельку, вот она, делаем соединительный столбик. И снова набираем 26 воздушных петель. 1, 2, 3. Набрала. Снова со второй петельки 1, 2, 3. Продолжаем. 24, 25. И снова под следующую петельку делаем соединительный столбик. Снова набираем 26 воздушных петель. 1, 2, 3, 4 и так дальше. И продолжаем под каждую петельку вязать вот такие пряди. Затем, когда довяжем сюда, я просто перехожу на вот эту сторону и вяжу вниз. Вот такой переход. По сути, он будет, как и вот здесь, просто соединение. Что касается хвоста, вяжется он точно так же, как и здесь пряди, только основу я не делала, а вязала именно уже за столбики. Здесь у меня получается высота 4 ряда и ширина по 3 пряди. Вот такие я делала в каждый столбик, вот здесь рядышком.
То же самое, первую закрепили и провязывала я по 36 воздушных петель цепочку. Назад возвращалась 35 столбиков без накида и сразу переходила на соседний столбик, снова 36 воздушных петель, со второй петли 35 столбиков без накида и так дальше. Здесь провязала и перешла вниз, и вот так вот провязала 4 ряда таким образом. У этой лошадки 36 воздушных петель я набирала. В этом варианте я наберу, наверное, 46 петель, чтобы хвостик был немного длиннее. Он мне, в принципе, нравится и в таком виде. Ну, для разнообразия сделаю здесь подлиннее. Теперь, что касается ушек. Когда я свяжу гриву полностью, просто пришью ушки. Это для удобства. Это можно и сразу сделать, но я сделаю потом. Тоже пришиваем точно так же, как в мастер-классе показано по огненному аликорну. Ну, в принципе, ничего сложного, как и глазки. Просто по кругу. Я уже покажу в готовом виде с гривой, хвостом и с ушками в следующем видео, чтобы не затягивать с публикацией. Вот, и это у нас часть предпоследняя. В следующей части, в завершающей, мы с вами свяжем седло и упряжку. То есть довяжем детали, которых еще не хватает. Да, утяжка ноздрей, опять же, точно такая же, как в мастер-классе по аликорну. Поэтому, чтобы не повторяться, я уже покажу в следующем видео. Вот такая красота у нас получается. Лошадка уже с глазками и вышивкой. Также мы разобрали принцип вязания гривы и хвоста. В следующей заключительной части я покажу игрушку с полностью готовой гривой и хвостиком. И мы завершим весь процесс. Спасибо, что вяжете вместе со мной. Ваша поддержка для меня бесценна. Не забудьте поставить лайк, написать комментарий и подписаться на канал. Впереди очень много новых интересных идей. До скорой встречи в финале. Всем вдохновения, хорошего настроения. Пока-пока.